Поговорим о том, как не утонуть в море данных. Знаете, многие компании тратят уйму времени на анализы, исследования, отчеты, но забывают о главном – продажах. Аналитика бездействий – это просто красивая отговорка. Пока вы изучаете рынок, кто-то уже зарабатывает на нем деньги. Давайте будем честными. Лучше действовать, чем бесконечно собирать данные. Я написал статью о том, как создать эффективную автоворонку с помощью искусственного интеллекта. Это реальный инструмент для увеличения продаж. Хотите узнать больше? Напишите в комментариях «пилот», я отправлю вам доступ к статье. Не упустите шанс перейти от анализа к действию. Больше пользы других видео. Качай мышление вместе со мной. Благодарю за подписку.